Всем привет, я Геймер, вы на моем супер-пупер канале, а я сижу на супер-пупер Кадиллаке. И сегодня я приехала в Бородинский музей, я вам покажу, что тут происходит. Сейчас мы рядом с Бородинским полем находимся. Я сижу на Кадиллаке, тут кайфую. Нет, ладно, сейчас еще минут полежу тут и пойдем. Давай. Ладно, ребят, сейчас к вам вернусь. Мы поехали на электрокаре, можно сказать. Ну, короче, вот, можно держаться, но пока что не надо. Так вот, едем довольно быстро, прикольно. Французский генерал Август Калинтин во главе 5-го хирургического полка ворвался в наступление. Ребят, привет, я вернулся, у нас экскурсия. Сейчас идем, сейчас пойдем в музей. И тут пушки разные есть. Эй! Эй! Алло, кто здесь есть? Ну ответьте, кто здесь есть? Ну блин, за что? Ладно, пошли. Сюда приехал герцог Максимилиан Лейхтенбергский. Это внук Жозефины, супруги Наполеона. Он женился на дочери Николая I, великой княгине Марии Николаевне. И они породнились, Романовы и Бонапарты, но это было уже после войны. Он приехал сюда как русский подданный. Ему было 22 года, будущего Александра II. Он тоже приехал сюда. Поэтому торжества были очень большие. 300 участников битвы прибыло, еще были живы люди. И вот кто смогли, те приехали на эти торжества. Открывался главный памятник, мы туда поднимемся. Высотой в 27,5 метров православная чугунная часовня, столпообразная. И тогда же, здесь вот на этом месте, где мы стоим, был поставлен маленький домик инвалидов. И в нем поселили 2 стариков, участников Бородинской битвы, Никифорова и Степана. Они хранили старинные планы и карты, и артефакты, велась книга посетителей. Первыми сотрудниками нашими были участники Бородинского сражения. Когда отмечалось столетие Бородинской битвы, домик этот снесли, построили к столетию битвы новое здание. Вот оно перед вами. Строит его московский архитектор Воейков в духе архитектуры эпохи 1812 года. Это напоминает ампирные московские особняки после пожарной Москвы. И обратите внимание, здание очень торжественное, двухколонная лоджия, высокий аттик ассоциируется с триумфальными воротами. Память победы над Наполеоном. Тогда на празднование столетия Бородинской битвы сюда приехал Николай II со всей семьей. Приехали представители русской армии. Здесь за 2 дня было открыто 33 памятника. Мундиры, вооружение и снаряжение русской армии того времени. Вся наша пехота была одета вот в такие двубортные темно-зеленого сукна мундиры с высоким воротником. Это унтер-офицер лейб-гвардии Семеновского полка, участник битвы. В гвардию брали высоких солдат, 175 лет. На голове у солдата был кожаный кивер со щетином султана. Вооружался он ружьем, вот оно перед вами гладкоствольное. С ударно-кремневым замком ружье весило 5 килограмм, стреляло на 250 шагов. В натуре 50 квадратных километров. И поле представлено таким, каким было в то далекое время. Тогда 2 основные дороги шли по Бородинскому полю на Москву. Это старая дорога, Смоленская дорога 16